Возлюбленный сын, любимая дочь, сегодня мир готов открыть правду, которой жаждет твое сердце. Скоро будет принято важное решение, которое повлияет на вашу судьбу, ваше духовное путешествие и ваши отношения с Богом. Как всемогущий Бог, я приглашаю вас открыть свои уши и сердце, чтобы принять это преобразующее послание, потому что в это критическое время я хочу поделиться с вами кое-чем, пока еще слишком поздно. Будьте открыты грядущим откровениям, ибо только через них вы сможете обрести покой, руководство и мудрость, необходимые для следования по пути, который я вел вас с начала времен. Обратите пристальное внимание, потому что грядущее – это не простое заявление, а выражение моей бесконечной любви к вам, мой любимый сын, моя любимая дочь. Больше не сомневайтесь, потому что ваша жизнь будет освящена божественной истиной, которая изменит всех. Послушайте сейчас и узнайте, поделитесь, Боже, я люблю тебя, в комментариях. Мое дорогое дитя, в это мирное время я посылаю тебе слова поддержки и любви. Пусть этот момент станет прибежищем для вашей души и разума и освободит его от тяжкого бремени. Я клянусь в своих священных обетах, которые призваны исцелить ваше сердце, направить ваш путь и зажечь внутри вас огонь надежды. Я протягиваю руки с бесконечной милостью, вкладывая эти истины в ваше сердце, чтобы они процветали и защищали вас в вашем путешествии. Примите божественное учение и наслаждайтесь моей вечной любовью. Знай, что я всегда рядом с тобой, готов выслушать и помочь. Я знаю ваши трудности, ваши страхи, ваши надежды и ваши мечты. И ваша вера вдохновляет меня благословлять вас еще больше. Не бойтесь, потому что я с вами в каждом испытании и укреплю вас, чтобы справиться с любой проблемой. Помните, вера – это мужество, которое поддерживает нас. Доверься моим обещаниям и знай, что рядом со мной ты непобедим. Не позволяй своей тени контролировать тебя. Доверьтесь истине и силе вашего Спасителя. Почувствуй мое присутствие в своем сердце, укрепляй свою веру каждый день. Я не одолею тебя, потому что думаю, что ты победитель. Поделитесь этим успехом с другими и станьте свидетелем моей силы в своей жизни. Позволь мне нести твое бремя и никогда не сомневаться в моей безусловной любви к тебе. Я здесь, чтобы направлять тебя, защищать тебя и всегда любить тебя. Будьте смелыми, верьте и двигайтесь вперед, зная, что вы никогда не одиноки. Моя милость и любовь всегда рядом с тобой. Сталкивайтесь с трудностями при принятии решений и никогда не сдавайтесь, потому что ваша жизнь очень ценна и полна возможностей. Смотрите в будущее с надеждой, потому что у меня есть сила изменить прошлое, сформировать ваше будущее и обогатить ваше время. Ваш успех гарантирован, если вы будете следовать моим учениям и уважать свою судьбу. Пишите в графе комментариев в союзе с Отцом «Все возможно». Вас не вознаграждают за нейтралитет или конформизм. Сущность того, кем вы являетесь, это мужество и отвага. Как любимое дитя всемогущего Бога, ваша преданность своей жизни молитве, ходатайству и самоотверженным добрым делам по отношению к другим даст вам возможность получить мои обильные благословения. Уверенно заявите: «Господь, хвали меня в моих словах и в моем письме». Не волнуйтесь, потому что я точно знаю, что вам нужно, и у меня большие планы благословить вас.
полностью доверьтесь моему бесконечному запасу, источнику бесконечных благословений. Оставьте свои заботы и примите мир, который я предлагаю. Я ваш главный планировщик путешествий. Примите этот момент, когда я оглядываюсь назад с мужеством и защитой, покрывая вас своим покоем, давая вам утешение и решимость не трясти ваше сердце. Освободите себя от отчаяния, поскольку мое присутствие сопровождает вас в каждом испытании, когда вы смело встречаете каждый момент, зная, что я ваш Отец, ваш самый близкий друг и ваш главный защитник. Испытания и неудачи, с которыми вы сталкиваетесь, не должны обескураживать вас, но должны успокаивать вашу душу, учить терпению и побуждать вас сдаться сложностям жизни. Признавайте безусловную любовь в каждой ситуации, доверяйте моему плану вашего успеха и доверяйте моей благодати. Это время дефицита. Это божественная возможность для духовного роста и укрепления наших отношений. Мы удовлетворим все ваши потребности, прокладывая путь к осуществлению вашей мечты. В ваши самые мрачные часы я буду светом надежды, дающим вам мир и силу. Прошу вас, особенно в эти трудные времена, с внезапными решениями и нарастающим стрессом, помнить о пройденном пути. Отдай мне свое сердце, и я защищу тебя, и счастье и мир останутся. Позвольте мне возродить ваш дух, мои слова придают вам здоровье и мужество. Когда вы слышите этот голос глубоко внутри себя, обретите свободу от всего, что вас сдерживает, избавьтесь от негативных влияний, избавьтесь от вредных привычек, которые вас сдерживают. Представьте на мгновение необыкновенную благодать, которую вы имеете в своем духовном статусе, вступая в бесконечное наследие, которое постоянно обогащает вашу жизнь, вашу доброту, ваш щедрый дух, ваши поиски и ваше хождение рядом со мной. Эти наставления даруют вам свет безмерных благ. Ваша вера – это ключ, который открывает сокровищницу чудес, где ангелы готовы вести вас. Ваше путешествие. Когда я вижу тебя любящим, независимым, послушным и разделяющим мои слова, мое сердце наполняется неописуемой радостью, мое сердце трогается, когда я вижу тебя на коленях, возносящего свои молитвы нежными и смиренными словами. Я надеюсь, что вы всегда будете уделять приоритетное внимание нашим отношениям и любить вас всех. Навсегда радость, которую вы испытываете, подобна потоку обновления, который я изливаю в вас и ваших близких, отмечая славный сезон перемен. Приготовьтесь к большим благословениям в будущем, продолжая распространять мир и радость, улыбаясь всем, даже тем, кто находится на расстоянии и враждебен, а также членам семьи, которые могут завидовать вашему счастью. Контент, который исходит от вас и от вас, поистине является благословением, которое достигает тех, кто голоден, утешая тех, кто страдает как здесь, так и вдалеке. Ваш истинный вклад и истинное присутствие отражают божественный свет, который сияет через ваше существо. Это сила моего помазания в действии, сила моего Святого Духа, которая мотивирует ваши действия, направляет ваш выбор и усиливает эффект ваших усилий. Иногда выражение гнева или разочарования при столкновении с проблемой допустимо. И теперь, как одаренный вечным наследием, ты погружаешься в совсем другую игру и возводишь каждое действие на духовный уровень, укрепляясь верой во имя мое. Это шаг к раскрытию моего царства, этому нуждающемуся миру. Верьте в силу своих молитв, примите меня в свое сердце с чистой искренностью,
и не стесняйтесь просить о том, что вам нужно. Смело произносите мои обещания как свои, объясняйте их в своих молитвах и наблюдайте, как перед вами происходят удивительные вещи. Не отчаивайтесь, наберитесь терпения. Я активно работаю над удовлетворением всех ваших потребностей, укрепляя вас изнутри. Скажите это по-настоящему. Я благодарен за свет, который Бог послал на мой путь. Встаньте и стойте достойно. Я полон решимости выполнить вашу просьбу. Вы не будете унижены. Вера необходима для вашей судьбы и счастья. Я посылаю вам всю свою любовь и привязанность, находя радость и уверенность в благословениях, которые я щедро одаряю вас. Я желаю, чтобы ты почувствовал себя глубоко любимым, особенно после нашей встречи. Нет нужды проживать жизнь разочарованной, ведь моя любовь к тебе так глубока. Сегодня вы испытаете божественную любовь во многих формах, мягко выраженную, коснувшуюся вашей души моими сильными словами. Твоя сущность очаровывает меня, твой дух излучает радость, когда ты общаешься со мной, когда ты закрываешь глаза в молитве, это то, чем я так восхищаюсь. Ибо я радуюсь радости ваших сердец и радости, которую доставляю вам молитвами вашими. Я благословляю твой день спокойствием, мужеством, пониманием и миром, потому что я услышал твои молитвы, и твоя искренность делает меня счастливым, когда ты мне доверяешь. Если сегодня кто-то попытается нарушить твой покой, ты будешь под моей защитой, и я защищу тебя. Если какая-либо ситуация попытается вас сбить с толку, мое присутствие будет рядом с вами, делая ваш дух счастливее, а люди, которых вы любите, увидят перемены, задаваясь вопросом об источнике вашего счастья. Ваши противники отступят, когда поймут ваше упорство в сохранении мира. Божественный барьер окружает вас легионами ангелов, гарантируя безопасность вашей семьи в любое время. Вы нашли убежище в этом месте безусловной любви. Во всем, что я вижу, есть подлинное покаяние и ваши искренние усилия расти, меняя свою точку зрения, свое взаимодействие и свои мысли, готовя вас к жизни, полной благословений. Несмотря на трудные проблемы, с которыми вы столкнулись, я обещаю, что ваши печали и боль исчезнут. Моя учебная программа даст вам божественную мудрость, поможет вам принять мудрые решения и защитит вас от ложных друзей, которые хотят поколебать вас. И ваша безопасность. Ты переживешь бедствие, твое присутствие сегодня является свидетельством того, что ты доверяешь мне, и ты выйдешь сильным. Моя сила отразится в твоих действиях, радость в твоих глазах, твой благодарный дух и твоя яркая улыбка откроют двери, рассеют страхи и привлекут множество благ. Вставайте и начинайте свой день, зная, что вы с нами. Я привожу в вашу жизнь щедрых людей, которые не будут вас осуждать, но укрепят вашу веру, приумножат любовь и единство в вашей семье. Однако держитесь подальше от тех, кто пытается разделить вас и ваших близких, сея недоверие и раздор в ваших сердцах. По мере того, как ваша вера становится сильнее, некоторые из членов вашей семьи, возможно, все еще находятся на пути к тому, чтобы открыть мне свои сердца. Я даю вам смелость и поддержку, необходимые для того, чтобы быть светом в вашем доме, осознавая важность постоянного поиска моего присутствия, углубления в мое слово и наполнения моим Святым Духом, обогащая вашу жизнь и жизнь тех, кто вас окружает. Окружить тебя моей вечной любовью и руководством. Во времена слабости помните, что вы идете по миру,
полному испытаний. Но держитесь за надежду и обещание, что вы и люди, которых вы любите, всегда будете в безопасности под сенью безопасности, любви, руководства и благословений, защищая ваш дом. Откройте свое сердце этой истине, любовь, которую я даю, настолько глубока и реальна. Ищите меня. Моя любовь окутывает вас и наполняет чистой радостью, самым драгоценным даром из всех. Поэтому каждое утро, просыпаясь, благодарите с духом признательности, проявляйте благодарность за дар жизни, верьте в будущее и каждый день сохраняйте непоколебимую веру. Напишите в своем сердце: «Я верю в божественный план для моей жизни». Хотя есть сомнения в вере в невидимого и могущественного Бога, я укрепляю свое исповедание, что все вы – Бог. Всегда со мной, всегда присматриваю за тобой, удовлетворяю твои потребности. Вера, ты сильная, живи каждый день с верой в то, что ты любимое дитя Творца Всего Сущего, двигайся вперед с полной уверенностью, с сияющим от радости лицом и сердцем чистым и полным благодарности, чтобы прикоснуться к моему существованию. С рассветом мне бы хотелось снова обнять тебя своей любовью, приветствуя тебя в тихие моменты утра здесь, в этом святом месте, где моя любовь ждет тебя. Отпустите свои чрезмерные заботы, найдите покой и примите его. Пусть обновление жизни проявится внутри вас, принося новые чувства любви и радости, когда вы снова обретете радость. Освободитесь от тяжелого бремени, которое вы несете, и отбросьте тени прошлого. В моем сердце для тебя всегда есть особое место, поэтому тебе не придется сталкиваться со своими тревогами в одиночестве. Позвольте мне сегодня снять с ваших плеч это тяжелое бремя. Поверьте мне, примите мир, который я приношу, и позвольте своему сердцу наполниться радостью, когда вы начнете чувствовать желаемое освобождение. Посмотрите, как исчезают грустные мысли, и почувствуйте умиротворение во всех вас. Сегодня я желаю исцелить вас и увидеть, как вы верой получите неописуемые благословения, которые я желаю вам даровать. Твое имя навсегда записано в моей книге «За великие благословения». Принимайте, верьте, берегите и никогда не забывайте. От прошлого до настоящего и во веки веков ваш Небесный Отец любит вас вечно. Каждый день эти слова произносятся для того, чтобы проникнуть глубоко в вашу душу и гарантировать, что мои обещания останутся в ваших мыслях. Более того, когда вы сталкиваетесь с проблемой, вы проходите этап, отмеченный трудностями, направляясь к новому этапу, где каждое слово, сказанное мною о вас и задуманное как благословение для вас с начала творения, придет пройти. Положитесь на меня, чтобы получить смелость сражаться и терпеть, позволяя благословениям, которые я тщательно подготовил для вас, проявиться в вашей жизни. Встаньте и не бойтесь признать себя истинным, созданным по образу великого Бога, который окружает вас любовью, обеспечивает и защищает вас. Рядом с вами несколько ангелов-хранителей. Моя жертва очистила тебя, сделав тебя достойным моей любви и права наследовать благословения, которые я даровал тебе. Наслаждайтесь данными мною обещаниями, приходите в нужное место, чтобы воспользоваться моими бесконечными благословениями. Мои слова призваны наполнить вас безопасностью, миром и спокойствием. Я ваш проводник, ваша жизнь, ваша настоящая и будущая реальность, ваш правитель, ваш защитник, ваша сила и ваша высшая истина. Моя любовь к тебе бесконечна. Верь в эту истину и будь уверен, что я никогда, ни на мгновение не оставлю тебя.
Нет препятствий, слишком великих для моей силы, нет врага, с которым ты не мог бы столкнуться. Поверь мне, знай, что в минуты одиночества, когда отчаяние кажется твоим единственным спутником и тьма окружает тебя, ты очень близок мне. Бесконечная любовь, я крепко держу тебя, следя за тем, чтобы ты никогда не упадешь. Сегодняшний день знаменует собой начало нового сознания, где вы узнаете все благословения, которые я приготовил для вас, готовый принять и поделиться с окружающими. Венец славы, который когда-то был далеким обещанием после смерти, теперь украшает его голову. Ты мой любимый ребенок, превзошедший свои самые смелые мечты. В качестве свидетельства вашей верности и испытаний, которые вы перенесли ради меня, я спас вас, накормил и привел сюда с непоколебимой целью увидеть, как вы преуспеете во всех ваших начинаниях для моей славы. Свяжитесь со мной, и пусть радость знакомства со своим божественным хранителем наполнит вас невероятной радостью. Пусть ваше сердце наполнится радостью, а разум покроется одеялом спокойствия, безмятежности и мужества. Те, кто надеется на меня, будут упорствовать, даже когда земля содрогнется и придут бури, мои крепкие и крепкие руки всегда готовы спасти тебя от любого испытания, как твой верховный защитник. Скажите с полной верой: Бог – мое прибежище и моя крепость. Я знаю каждую главу твоей жизни близко, от начала до невидимого видения. Прислушайтесь к моим словам, которые находят отклик в вашей душе, как любящий совет Отца, побуждающий вас неуклонно идти вперед. Сейчас не время сдаваться или признавать поражение. Осмелитесь сделать еще один шаг веры, двигайтесь вперед, цепи были разорваны, а стены баррикад рушились. Время действовать, сейчас не медлите и не откладывайте. Поднимите свой флаг, смело маршируйте и кричите свой боевой клич. Идите в бой с верой и упорством, бросая в бой все свои силы. Если усталость угрожает ослабить вашу решимость, когда конфликт накалится, я укреплю вас там, ибо голосом моего послушания и доверия я ясно заявлю о своем присутствии. Вы увидите и почувствуете, что я говорю непосредственно с вами, утверждая Бога, создавшего вас и ваших близких. Даже если некоторые ситуации кажутся пугающими, у вас есть силы победить этого невидимого врага. Они дрожали от страха, зная, что их поражение близко. Когда вы сделаете шаг вперед, пусть ваше лицо сияет безмятежной и святой улыбкой. Я помажу вас маслом радости и дам вам глубокое чувство безопасности, когда вы столкнетесь с жизненными трудностями. Будь то ваши академические усилия, ваши профессиональные усилия или важные встречи, идите с непоколебимой верой, не боясь никого, кроме меня, взволнованные и уверенные в знании того, что мое удивительное присутствие с вами. Прямо как ты. Я здесь, чтобы дать тебе правильные слова, когда они тебе нужны, и убрать все тревоги из твоего сердца. Я снабдил вас своей страстью и силой самодисциплины, дав вам возможность управлять своими эмоциями и реакциями в соответствии с моей волей, чтобы, когда вы сталкиваетесь с проблемами, вы могли противостоять им с непоколебимой уверенностью и верой, зная, что я с вами на каждом этапе пути. Даже когда ты будешь далеко и забудешь меня, я никогда не оставлю тебя, я спас его от опасности. Теперь, когда ты отдался мне, представь, как далеко я зайду, чтобы найти для тебя выход. Я вооружу тебя мечом. Свет победы заставляет ваших врагов дрожать от мужества.
Зачем подвергать сомнению свою способность совершать в жизни удивительные вещи, за которые вы уже благодарны? Что мешает вам быть более благодарными за подарок нового дня? Не забудьте выразить свою благодарность, поскольку это ничего не стоит, и я уже знаю ваши потребности еще до того, как они будут упомянуты. Просто доверься мне. Приходите и наслаждайтесь моментом тишины в моем присутствии, наслаждайтесь тишиной. Найдите минутку, чтобы подумать обо всем, за что вы должны быть благодарны, о своей жизни, о людях, которых вы любите, о своем здоровье, о воздухе, который наполняет ваши легкие, о еде на вашем столе и о крыше над головой. Это свидетельство моей постоянной защиты вас. Твои ангелы-хранители всегда рядом с тобой, следят за каждым шагом и готовы сражаться за тебя. Вокруг вас много благословений, итак, смотрите на этот дар каждый день. Позвольте своему разуму сосредоточиться на том, что свято, и ваши глаза увидят добро, которое я дал вам. Убедитесь, что ваше будущее защищено. Мое присутствие находит место в благодарных сердцах, которые знают свою зависимость от меня и ищут меня с надеждой и верой. Я помню времена, когда вы чувствовали себя разбитым, но прошу вас не бояться, потому что для вас нормально чувствовать груз ответственности на своих плечах. Вы хотите, чтобы все было процветающим, надеясь, что ваш дом будет местом процветания, здоровья и мира. Однако, когда кажется, что благодарность исчезает, враг пытается посеять в вас семена тревоги и отчаяния. Я был рад видеть, как он поднял руки в молитве, сильный голос, способный отталкивать врагов, благодарный за свою жизнь, свою семью, свою доброту и все полученные им благословения. Доверьтесь благословениям, которые Бог приготовил для вас. Ваша непоколебимая вера и благодарное сердце служат щитом, защищающим вас от невзгод и укрепляющим в минуты испытаний. Даже когда вы сталкиваетесь с трудностями, знайте, что я рядом с вами и жду вашей благодарности. Утром поблагодарите Бога за еще один день жизни. Сегодня я дарю вам мир, спокойствие, смелость и понимание. Ваши молитвы дошли до меня, и искренность вашего призыва наполняет мое сердце радостью. Ты искал меня и нашел лучшее место, где тебя любят таким, какой ты есть. Я вижу все твое злодеяние и знаю истинное покаяние в твоем сердце. Вы стремитесь улучшить свои действия, свои мысли и то, как вы относитесь к другим. Я выбрал для тебя жизнь, полную благословений, несмотря на трудности, с которыми ты сталкиваешься. Теперь путешествие будет не таким трудным, потому что Святой Дух и мои учения будут вести вас с божественной мудростью. Вы учитесь принимать мудрые решения, не подвергаясь влиянию людей, которые лгут вам, чтобы украсть ваш мир, веру и безопасность. Упорствуйте, несмотря ни на что. Ты пришел ко мне сегодня по необходимости и впредь будешь. Моя сила откроется тебе, свет в ваших глазах отразит радость вашей благодарности, ваш энтузиазм и улыбка откроют новые пути и сломают барьеры. Я готов благословить вас и начать ваше путешествие, вы не одиноки. Мы приведем вас к людям с открытым сердцем, которые поддержат ваше духовное путешествие и поощрят глубокую любовь и единство в вашем доме. Однако остерегайтесь тех, кто пытается разделить вас и вашу семью, сея сомнения и раздоры в вашей жизни. Ваша вера сильна, хотя некоторые из членов вашей семьи могут сомневаться и не хотят разводиться со мной, и я намерен этим воспользоваться.
Мы дадим вам силы и мотивацию найти лучшее в вашем доме. Всегда осознавайте свою потребность искать моего присутствия, слушать мое слово и наполняться моим Святым Духом. Когда бремя мира становится тяжелым, всегда помните, что для вас и людей, которых вы любите, еще есть проблеск надежды. Вы окутаны обещанием непоколебимой защиты, безграничной любви, мудрого руководства и обильных благословений в вашем доме. Прими любовь и привязанность, которые я даю тебе сейчас. Твоя сущность влечет меня, глубина твоего разговора со мной. Даже молчание молитвы с закрытыми глазами наполняет мое сердце радостью. Ваше смиренное, радостное сердце находится в гармонии с глубокой радостью, которую я дарю, делая богаче каждый миг вашего существования. Если беда попытается омрачить ваш день печалью, знайте, что мое присутствие – это выражение глубокой любви. Вам не обязательно идти по жизни, чувствуя стресс или грусть из-за обстоятельств. Моя любовь к тебе глубока, и сегодня ты испытаешь ее бесчисленными способами через мои слова и действия. Я докажу тебе свою любовь. Если возникнут какие-либо разногласия, они будут немедленно покрыты моей божественной любовью. Если печаль попытается нарушить ваш покой, моя утешающая грудь будет рядом, чтобы сокрушить любую надежду и наполнить ваше сердце бесконечной радостью. Ваши друзья и семья заметят заметные изменения в вас, задаваясь вопросом об источнике вашего вновь обретенного счастья. Ваши враги отступят, осознав свою неспособность затмить ваш дух, а вас защитит щит божественной защиты. Будет включать в себя множество ангелов, охраняющих ваш дом и всегда обеспечивающих безопасность ваших близких. Полностью доверься моей любви к тебе. Это так же реально и важно, как воздух, которым вы дышите, и превосходит любое желание, которое вы можете себе представить. Моя любовь поддерживает вас, предлагая вам жизнь, полную благословений, величайший дар из всех. Ваша ежедневная благодарность, признание дара жизни и ваше непоколебимое доверие ко мне всегда будут следовать по стопам Христа, даже когда придет сомнение. Глубоко внутри ты понимаешь мои постоянные чувства и понимаешь, что твои потребности всегда удовлетворяются с твердой верой, на которую ты опираешься с уверенностью. Вы идете далеко, зная, что вы – любимое творение Творца Вселенной, безопасное на каждом шагу в Его присутствии. Я с нетерпением жду нашей следующей встречи. Я готова еще раз показать свою любовь до восхода солнца. Моя любовь к вам непоколебима, и сегодня, как и в любой другой день, я буду говорить с вами с состраданием, открывая ответы, которых вы терпеливо ждали, давая вам силы преодолеть проблемы, с которыми вы сталкиваетесь. На самом деле все события в жизни имеют более глубокую цель и цель, даже несмотря на то, что иногда вы сталкиваетесь с препятствиями, которые кажутся непреодолимыми. Не бойся, ведь я держу все твое тело в своих руках. Пусть мир окружит тебя, зная, что я, твой Небесный Отец, обнимаю тебя. Брат, я привел тебя в этот мир с необычайной миссией. Внутри вас обитает божественная сущность, способная принести позитивные изменения и бесчисленные благословения в жизнь. Несмотря на то, что он пережил множество бурь, его вера все больше слабеет. Хотите верить, следуйте моим урокам. Ваша душа ищет утешения и бесконечно ищет источник облегчения от хаоса, укравшего вашу радость. Важно понимать, что этот тест не входит в мои обязанности. Позвольте этим испытаниям привести вас к просветлению,
помогая вам осознать присутствие моего Святого Духа, силу моей бесконечной любви. Каждый вызов, каждое испытание и каждое страдание, с которым вы столкнетесь, превратятся в столб славы и силы вашего Духа. Мои слова честны и искренни. Сегодня знаменуется важное время для вашего духовного восхождения, оставляя дни славы только для того, чтобы впасть в отчаяние. Я создал тебя по своему образу, чтобы ты ходил в силе и свободе, наслаждался истинным счастьем, свободным от всякого рабства. Если вы решите поверить мне, я прошу вас встать сейчас и выступить вперед в суде. Если вы не уверены в своем пути или призвании, не позволяйте сомнению или страху одолеть вас. Я здесь, чтобы осветить ваш путь, избегая тех, кто утверждает, что является союзником, но на самом деле состоит с тьмой в заговоре против вас. Следуйте с непоколебимой верой и терпением. Я обещаю сопровождать вас на каждом этапе вашей жизни. Вместе мы переживем самые низкие долины и самые высокие вершины. Когда тени омрачат ваш путь, я буду освещать яркий свет, ясно направляя вас, наделяя вас силой и следя за тем, чтобы каждый шаг приближал вас к вашей цели. Мои благословения достигнут тебя даже в далекие страны, и ты найдешь двери души, которых ты никогда не знал, открывшимися перед тобой. Знайте, что это благословение приходит от меня только в нужное время. Я подниму тебя и позволю тебе пересечь землю, и куда бы ты ни пошел, я буду распространять исцеление и любовь. Вас определяет не слабость, а сила внутри вас. Вы неизвестны своим страхом, но вы известны своим мужеством. Пишите: «Я благодарю вас за каждый подарок свыше». Его существование не случайно. Вас глубоко любят, сознательно выбирают и защищают. Помимо этой глубокой любви, я обещаю защищать тебя от зла, показывая всем твою истинную ценность. Те, кто когда-то их недооценил, предсказал их провал, станут свидетелями их взлета и пожалеют об этом. Для них это самое важное время для определения своего жизненного пути. Я дал тебе сильную волю, острый ум и необычайные способности. Это время, чтобы подняться и воспользоваться своим потенциалом, не тратить драгоценное время на отвлекающие факторы или тратить энергию на неблагодарное дело. Судьба признает вашу ценность еще до того, как вы достигнете обетованной благословенной земли. Будьте смелыми, ведь страху нет места. Смело двигайтесь навстречу благословениям, которые вас ждут. Удвоение может означать потерю вознаграждения, которое вы были готовы заработать. Я открыл врата рая, но только те, кто бодрствует, пожнут его благословение. Те, кто небрежен и закрывает возможности, будут продолжать жаловаться, винить себя за свои ошибки и игнорировать мои указания. Я хочу, чтобы ко мне пришли те, кому тяжело, потому что я готов обогатить их жизнь благополучием и миром. У меня есть планы, полные добра, благополучия и благословений для всех, кто искренне ищет и любит меня. Вера и позитивный настрой приносят мне радость, и каждое утро я хочу нежно коснуться вашего сердца и выразить бесконечные благословения, доступные вам. Давайте помолимся об этом моменте благодати и милосердия. Господи, сегодня в смирении и благодарности мы собираемся пред Тобой в молитве, признавая чудо, давшее нам жизнь в лице возлюбленного Сына Твоего Иисуса Христа. Тот, кто живет вечно в наших сердцах,
является бесконечным источником надежды, любви и искупления. Господь, в этот священный момент мы взываем о Твоем живом присутствии в нашей жизни, обновляющем нашу веру и укрепляющем наш дух. Иисус, в Твоей бесконечной мудрости и милосердии Ты направлял наши шаги среди испытаний, указывая нам путь истины и света. В каждом вызове Ваши слова находят отклик в наших сердцах, напоминая нам, что мы не одиноки, потому что Вы с нами и поддерживаете нас вечной любовью. Позволять. В Своей обильной благодати излучайте свою любовь к другим, распространяйте послание надежды и спасения всем, кто встречается на нашем пути. Господь, позволь нам жить жизнью, достойной Твоего имени, где каждая душа является славой Твоей славы, а каждое действие является свидетельством Твоей искупительной любви. Иисус, Ты непоколебимая скала и убежище во времена неопределенности. Нам приятно Ваше постоянное присутствие, потому что мы знаем, что все возможно. Пусть наша вера никогда не сдается, но пусть наша вера растет с каждым днем, укрепляя нас, чтобы смело и уверенно преодолевать жизненные трудности. Да будет велико имя Твое повсюду, Иисус, ибо Ты достоин всякой чести и славы. Пусть наша жизнь станет живым свидетельством Твоего славного воскресения, провозглашающим миру, что Ты живешь вечно и царствуешь во славе. В этот момент общения мы отдаем Тебе свои сердца, признавая существование и вечное присутствие Иисуса Христа в нашей жизни. Он – воплощение Вашей безусловной любви и воплощение Вашей изобильной благодати. Мы преклоняемся перед величием Твоего могущества, потому что Ты достоин всякой хвалы и поклонения. Иисус, по Своему бесконечному милосердию Ты показал нам истинный смысл жизни, показав нам, что любовь лежит в основе всего. Благодаря Вашим учениям мы учимся любить друг друга, как Вы любили нас, прощать, как Вы были прощены, и жить в единстве, как члены Вашего тела. Пусть Твоя воскресшая жизнь станет прочным фундаментом, на котором мы строим наши надежды и мечты. Помолимся о Твоем победоносном воскресении из власти смерти, обновив нашу веру и укрепив нашу преданность Тебе. Иисус, Ты свет, рассеивающий тьму и утешающий сердце. В беде и во времена скорби мы ищем убежище в Твоих любящих объятиях, веря, что Ты – путь, истина и жизнь, и что в Тебе мы находим истинный мир. Пусть наша жизнь станет живым свидетельством Твоего прекрасного присутствия, сияющей надежды и радости для всех вокруг нас. Давайте делиться Евангелием смело и с любовью, неся преобразующее послание любви всем, кого мы встречаем. Иисус, Ты источник вечной жизни, хлеб, утоляющий духовный голод. Давайте же следовать Вашим учениям на каждом шагу и подражать Вашему примеру смирения и служения другим. В это время единения мы приходим к Вам с благоговением, признавая постоянное присутствие Иисуса Христа в нашей жизни. Он – высшее воплощение Твоей бесконечной любви, воплощение Твоего плана искупления человечества. Мы склоняемся перед величием Твоего тела, ибо Ты достоин всякой похвалы и славы. Иисус, по Своему бесконечному милосердию Ты показал нам истинную суть существования, научил нас любить так, как Ты был любим, прощать, как Ты был прощен, и жить в общении, как члены Твоего живого тела. Пусть Твое воскресение станет камнем, на котором мы строим наши надежды и мечты. Пусть каждый новый день празднует победу в Вашей жизни над смертью, обновляя нашу веру и укрепляя нашу преданность Вам.
Иисус, Ты свет, рассеивающий всю тьму, утешение наших смятенных сердец. Среди трудностей мы находим прибежище в объятиях Твоей любви, веря, что Ты есть путь, истина и жизнь, и находим в Тебе истинный мир. Пусть наша жизнь станет живым свидетельством перемены Твоего присутствия, надежды и радости, которая сияет для каждого, кто встречается на нашем пути. Позвольте нам проповедовать Евангелие смело и с любовью, неся послание спасения Твоей любви каждой душе, жаждущей искупления. Иисус, Ты – источник вечной жизни, пища, утоляющая наш духовный голод. Пусть каждый наш шаг следует Вашему учению и подражает Вашему примеру смирения и бескорыстного служения другим. В это время священного общения мы обращаемся к Тебе, признавая постоянное и мощное присутствие Иисуса Христа в нашей жизни. Он – высшее воплощение Твоей божественной любви, олицетворение Твоей искупительной благодати. С полным уважением и благодарностью мы смиряемся перед Вашим величеством, ибо Вы достойны всякого поклонения и хвалы. Иисус, по Своему бесконечному милосердию Ты научил нас истинной цели жизни, показал нам важность любви, прощения и братства. Пусть каждое слово и дело отражают Твое учение, чтобы мы могли быть Твоими истинными учениками, следовать по Твоим стопам и распространять Твою любовь, куда бы мы ни пошли. Пусть Твое воскресение станет камнем, на котором мы строим наши надежды и мечты. Пусть новый рассвет отпразднует победу Твоей жизни над смертью, обновит нашу веру и укрепит наше доверие к Тебе. Иисус, Ты свет, освещающий наш путь. В истории христианской веры Бог описывается как Создатель Вселенной и Хранитель всей жизни. Его описывают как вечное, могущественное и бесконечно доброе. Христиане верят, что Бог – это триединый Бог, существующий как Отец, Сын и Святой Дух, три отдельные личности, но одна по сути. Бог рассматривается как очищенная любовь, как это показано в жизни и учениях Иисуса Христа, Сына Божьего. Иисус рассматривается как воплощение Бога на земле, указывающее человечеству путь к спасению и вечной жизни. Главный посыл христианства заключается в том, что Бог безоговорочно любит человечество и хочет, чтобы все жили в мире. Образ Божий в христианстве также связан со справедливостью и милосердием. Христиане верят, что Бог справедлив и будет судить каждого человека по его поступкам. Однако они также верят, что Бог милостив и всегда готов простить людей, искренне раскаивающихся в своих грехах. Отношения между Богом и людьми описываются как отношения отцовской любви. Как Отец любит своих детей и заботится о них, так и Бог любит и заботится обо всем человечестве. Христиане верят, что Бог всегда присутствует в их жизни, направляя и укрепляя их в трудные времена. Бог также рассматривается как Создатель Вселенной и всего, что в ней. Христиане верят, что Бог сотворил мир за 6 дней, и все, что Он создал, было хорошо. Они рассматривают творение как выражение Божьей любви и мудрости и верят, что люди обязаны заботиться о мире, который они создали, и защищать его. Для христиан Бог является источником всей истины и мудрости. Они верят, что Библия, как Слово Божие, содержит важные истины о жизни и предназначении человека. Они стремятся следовать учениям Библии и руководству Святого Духа в своей жизни, чтобы жить по воле Божьей. Короче говоря, в христианской вере Бог рассматривается как любящий Создатель Вселенной,
хранитель жизни и источник всей истины и мудрости. Его описывают как вечную, могущественную, безмерно добрую фигуру, желающую, чтобы все человечество жило в мире и жило согласно его желаниям. Вселенная позаботится о ваших счетах, ваше сердце будет исцелено, а ваша семья защищена. Для ответа на молитвы иногда используются странные методы. Радуйся, исповедуйся и снова люби, чтобы вы не потеряли, Бог вернет вам это. Бог никогда не разочарует вас, даже если вас разочаруют люди. Вложите Его любовь в свою жизнь, и вскоре Он направит ваши шаги. Бог не просто управляет вашим будущим, Он также показывает окружающим вас людям, что Он на вашей стороне. Быть благодарным за этот момент очень важно, потому что скоро произойдет лучшее. Без мечты мы ничего не достигнем, без любви мы ничего не чувствуем, а без Бога мы ничто. Иисус, добрый, как агнец, вернется в Иуду, когда лев зарычит на тебя. Бог отменяет то, что произошло. Сомнения и враги могут быть интересными, но душераздирающими. Бог с тобой. Провозглашение на 2024 год, обильная благодать Божия и финансовая независимость. Бог не отсутствует в ваших криках, не ответит на ваши молитвы и не замолчит посреди ваших страданий. Всегда помните, что Он бдительный, понимающий и заплатит, когда понадобится. Ободрение тем, что Бог ценит ваше терпение и целеустремленность в вашей боли и страданиях. Тревога у моих ног, я могу послать помощь, исцеление и ресурсы. Не волнуйся, все сокровища небесные с тобой. Пока Авраам и Иосиф ждали Божьих обещаний, после многих лет руководства дверь открылась. Неделя аффирмаций, полная ежедневных сюрпризов, превращение меньшего в большие, тестовые истории и идеи. Бог вознаградит вас благами, превосходящими воображение. Я знаю планы, которые я составил для тебя, открыл Бог. Он планирует дать вам процветание и никогда больше не причинять вам вреда. Он планирует дать вам желание и судьбу. Устойчив к усталости и сложным обстоятельствам, вы и ваши близкие в конечном итоге будете благословлены, и вас ждут возможности, исцеления и блага. Вы будете вознаграждены за вашу верность, и Бог является причиной ваших страданий, а ваши намерения – определенной целью. Мы понимаем, что у вас сейчас много мыслей, положи эти заботы к моим ногам. Я заплачу, я могу уступить тебе место, все ресурсы небес с вами. В этом сезоне вас может ожидать успех, успех и череда успехов. Замечательно, дай Бог вам здоровья. Я знаю, что вы устали физически и морально, и я знаю, что у вас проблемы с концентрацией внимания, но я могу помочь вам превратить недостаток энергии, память в ясность, а стресс в понимание. Это молитва о финансовом успехе в 2024 году. Продолжайте молиться, и все произойдет. Божьи благословения текут по пути. Пусть эта неделя будет полна благословений, если вы присоединитесь к Его присутствию и будете повиноваться Его Слову. За каждую ошибку Бог дает благодать, за каждой неудачей – новое начало, и за каждую неожиданную задержку полагается награда. Его Слово вам состоит в том, что все, что Он обещал, все еще происходит, ваши долги списаны, ваше сердце исцелено, ваша семья защищена, и сегодняшний день прекрасен, потому что Вселенная на вашей стороне. Для ответа на молитвы иногда используются странные методы.
Радуйся, исповедуйся и снова люби, чтобы вы не потеряли, Бог вернет вам это. Бог никогда не разочарует вас, даже если вас разочаруют люди. Вложите Его любовь в свою жизнь, и вскоре Он направит ваши шаги. В ближайшие 2 дня готовьтесь получить неожиданные финансовые выгоды, которые без ограничений украсят лучшую жизнь вашей семьи. Кроме того, я координировал переход от страны, переживающей финансовый кризис, к стране, переживающей более серьезный финансовый кризис. Сынок, посреди всех испытаний, с которыми ты столкнешься, ожидай чудес на своем пути. К концу 2024 года вы можете рассчитывать на жизнь, полную успеха, удовлетворения, счастья и хорошего здоровья. К счастью, эта неделя подходит к концу, много благословений, здоровья, счастья и удовлетворения. Обязательно посмотрите видео до конца, чтобы увидеть, как разворачивается волшебное событие. Ваши долги скоро будут выплачены, дом вашей мечты будет доступен, и вы сможете содержать свою семью, как никогда раньше. Я надеюсь, что 2024 год принесет вам и вашим близким только лучшее здоровье, лучшие финансы и больше преимуществ. Ваши личные финансы, спорт и отношения претерпят драматические и неожиданные изменения. Можете ли вы и ваши близкие на этой неделе получить больше возможностей, благословений и богатств по мере приближения февраля 2024 года? Придите ко мне, и я выведу вас из трудных времен в жизнь изобилия. По мере развития вашей истории вы будете испытывать больше радости, волшебства и удачи. Во-первых, начните сезон, наполненный счастьем, любовью и финансовым успехом. Следующие 3 дня будут потрясающими. Радость, доброта, любовь и множество благ заменят весь оставшийся негатив, который так долго вызывал слезы. До конца этой недели Бог пошлет вам финансовую помощь, изменяющую жизнь блага и чудеса. Как говорит сегодня Бог, помните, что Он – ваша неисчерпаемая сила, даже когда вы слабы и устали. Присоединяйтесь ко мне в молитве на этой неделе, пока мы открываем для вас двери возможностей. Мы молим Бога услышать ваши молитвы и дать вам силы преодолеть трудности, с которыми вы сталкиваетесь. Я молюсь, чтобы наши отношения стали крепче в это переходное время и чтобы наша жизнь была наполнена любовью, радостью и изобилием. Пусть эта неделя принесет вам больше благословений. Услышит ли Бог ваши молитвы и поможет ли вам преодолеть трудности? Посмотрим, сможем ли мы утвердить тебя, призвание Иисуса, в различных твоих событиях. Я не могу позволить себе страдать во славу Божию, и в 2024 году моя жизнь будет по-прежнему сложной, превращая невзгоды в силу, хаос в понимание, а дефицит в дерево. Бог осыпает вас невообразимыми благословениями. Давайте объединимся в молитве, любви и сострадании. О Боже чудес, благодарю Тебя, ваша бессмертная любовь, наша опора, и мы ценим ваше ежедневное руководство ради безопасности нашей семьи и нас самих. Мы благодарим вас за бесконечные блага, которые вы нам дали, создали нас и послали Иисуса предложить прощение. Мы благодарны за прощение и новую жизненную возможность, данную вам. В частности, 2024 год – это время восстановления. Вы и ваши близкие испытаете волшебную трансформацию. Всемогущий Бог услышал ваши молитвы, и вскоре Он даст вам благословения, которых вы не ожидали,
и восстановит разрушенные отношения и дверь к процветанию. Бог чувствует ваши страдания, Бог говорит, Он видит ваши слезы и слышит ваши молитвы. Он избавит вас от ваших проблем. У Бога чудесные планы на ваше будущее, и вы вступаете во время безграничного процветания и любви. Небеса расступятся, осыпят вас благословениями и позволят им благословить ваши руки и исполнить ваши желания. Если вы отдадите себя Богу, Он благословит вас и ваших близких, и у вас будет хорошая жизнь. Когда придет беда, Он успокоит ваши раны и помочь вам превзойти его на следующей неделе. Бог обещал, что вы получите множество благ, которые навсегда изменят вашу жизнь. Чтобы изменить ваше путешествие, необычайная энергия Бога повлияет на ваше благополучие и создаст необычайные дары. Чтобы освободиться от бремени финансовых проблем и погасить все долги, нужно подготовить себя к периоду финансового успеха. Вы можете предвидеть полосу успеха, вступая в это особое время, преодолевая препятствия и достигая успеха во всех своих начинаниях. Завершите период боли, страданий и бессонницы. Лотерейный выигрыш, который изменит вашу жизнь, уже не за горами и обещает изменить ваше будущее к лучшему. Если вам нужен постоянный поток воды, ваши деньги легко потекут для достижения этой цели. Вы приближаетесь к завершению сложного и неприятного сезона. Положительные результаты, на которые вы надеетесь, вскоре сбудутся. Вы находитесь на пути к любви, крепкому здоровью и успеху. Успокойте свои беспокойства, я присмотрю за тобой и позабочусь о твоей безопасности. Ты мой любимый слуга, и для меня большая честь подарить тебе мою любовь и заботу. Если вы хотите, чтобы в вашей жизни произошло что-то, что вы никогда не считали возможным, эта неделя принесет множество преимуществ. Ваши слабости могут стать вашими сильными сторонами, а ваши проблемы могут стать вашими сильными сторонами. Я Бог, который творит удивительные вещи. Затем я помог Моисею пересечь Красное море, а Иисус приготовился к исцелению и воскрешению из мертвых. Помимо ремонта, я также могу восстановить то, что было потеряно. Я обещаю вернуть всех, даже если кто-то другой заберет это у вас. «Пожалуйста», — сказал Господь, — «давайте помолимся вместе». Пожалуйста, Боже, благослови всех, кто читает и ищет Божьего руководства. Я надеюсь, что их молитвы будут услышаны, появятся новые возможности, их здоровье будет восстановлено, их желания исполнятся, их враги будут побеждены, и они найдут способ двигаться вперед, чтобы благословений было предостаточно. Появляются в их жизни. Я посылаю специального ангела, который позаботится обо всех счетах и долгах, которые необходимо оплатить. Ваша семья также может защитить их от злоупотребления властью. Знайте, что Бог с вами, какой бы сложной ни была ситуация. Остановитесь на минутку. Божье обещание здоровья и исцеления, а также Его обильный мир и защита содержится в Иеремии 33:26. Пусть Бог благословит читателей свежим духом, здравым умом, прочным миром и обильным процветанием в 2024 году. Вы можете ожидать позитивных изменений. Бог улучшит ваше здоровье, восстановит ваши отношения и улучшит ваше финансовое положение. Дорогой Бог, все, что тебе нужно, исцеление, любовь и изобилие будет продолжать приходить к тебе на этой неделе.
Вот-вот произойдет невероятное чудо, и вы будете первыми, кто испытает небывалую радость. Выздоравливайте от любой болезни или долгов с помощью чудесных исцеляющих благословений, которые я даю вам до конца этого месяца. Вместо боли, борьбы и лишений я веду вас к жизни, украшенной исцелением, комфортом и процветанием. Сегодня, моя дорогая, наполнен молитвами, возможностями и добротой, которые я тщательно запланировал специально для тебя. Пусть ваше сердце будет открытым, и примите множество подарков, которые я приготовил для вас. Кроме того, будьте готовы к чему-то, что выходит за рамки вашего воображения, если вы застрянете в конце фильма. Я обещаю, что вы будете финансово и эмоционально богаты. На этой неделе вас ждут удивительные преимущества. Чтобы прожить жизнь, полную счастья, успеха и великих достижений, откройте свое сердце, чтобы получить мои благословения и впитать их. Я искренне желаю, чтобы вы были счастливы, успешны и поражены своими достижениями. Представьте себе, как много удачи, счастья и успеха текут на вашем пути. Будьте готовы, потому что вот-вот произойдет что-то большое, что повлияет на все аспекты вашей жизни, включая финансы, психическое здоровье, физическую форму и религиозные отношения. Вы получите чудесные преимущества. Помните, что я Иисус Христос, Создатель Вселенной и всего, что в ней, включая небо, море, горы, солнце и звезды. Скажите это вместе со мной, я ваш Целитель. Позвольте мне облегчить бремя вашего разума, сердца и души. Я хочу дать вам душевное спокойствие. Я открою двери, которые изменят вашу жизнь к лучшему. Я провозглашаю кровью Иисуса Христа каждое проклятие, произнесенное против тебя и твоего будущего. Я податель всего хорошего для тебя. Как Отец Небесного Света, в отличие от приходящей природы материи, я постоянный и заслуживающий доверия. Все, что вам нужно, включая здоровье, свободу, деньги и исцеление, уже доступно. Доверьтесь мне полностью, потому что если верить, все возможно. Вы можете рассчитывать на то, что я родлю качественного, волшебного и драгоценного ребенка, погасив долги, выплатив платежи и изменив ваше финансовое положение. Я открываю двери возможностям, которые изменят вашу жизнь. Произойдет переход от привязанности к свободе, от меньшего к большему, от хаотического мышления к ясному разуму и от страдания к спокойствию. Влюбленные, радость, смех, любовь и награда истощат энергию и заменят текущие слезы. Завершение, отдых, обновление, благословение и удовлетворение характеризуют февраль. Я знаю, как вести вас, как делал это раньше, и могу сделать это снова. Ваша ценность восстановлена, и Бог исцелил ваши раны. Бог ведет вас через чудесный период вашего жизненного пути. Как сказал Бог, на этой неделе вы получите тройную финансовую выгоду. Позвольте себе удовлетвориться этим возросшим предпочтением. Поверьте, что я, Бог чудес, могу превратить вашу худшую ночь в самое прекрасное утро. До конца 2024 года, моя дорогая, пусть Бог защитит меня и мою семью. Я верю, что Бог благословит меня, исцелит, обеспечит меня, защитит и направит меня. Бог направляет меня к моим целям, благословляет и укрепляет меня. Давайте обнимем друг друга в молитве. Сэр, я помогу вам с моими финансовыми проблемами.
Дай мне мудрость и понимание, чтобы управлять своими финансами. Поверь, что Твои планы на мою жизнь реальны. Мне нужна Ваша помощь и защита, поскольку я работаю, чтобы поддержать свою семью и выполнить миссию, которую Вы мне дали. И я надеюсь, что мое финансовое положение улучшится, и я смогу получить обещанное Вами обильное богатство. Приведите меня к новым возможностям и дайте мне необходимые ресурсы. Ты Бог, приносящий изобилие, и я хочу влить в Тебя все совершенное богатство, совершенное здоровье и успех. Итак, пожалуйста, помогите мне разумно тратить деньги и хорошо распоряжаться ресурсами, которые Вы предоставляете. Когда мы в беде, мы находим утешение, которое успокаивает наше сердце. Что в каждом испытании мы можем найти Тебя, Господь, нашу безопасную гавань, силу выстоять и надежду, которая поддерживает нас. Пусть наша жизнь станет живым свидетельством Твоей преображающей любви, приносящей надежду и утешение всем вокруг нас. Позвольте нам быть Вашими инструментами любви и мира в этом мире нужд, чтобы исполнить Ваши желания и прославить Ваше имя. Господь Иисус, Ты хлеб жизни, пища, которая утоляет наш духовный голод. С каждым мгновением беседы с Тобой давайте обновляться и укрепляться, чтобы жить по Твоей воле и славе. Небесный Отец, в это время общения и смирения мы обращаем наши слова к Тебе, признавая постоянное и мощное присутствие Иисуса Христа в нашей жизни. Он – высшее воплощение Вашей божественной любви, воплощение Вашей искупительной благодати. Мы преклоняемся перед Твоей честью, ибо Ты достоин всякой похвалы и похвалы. Иисус, по Своему бесконечному милосердию Ты показал нам истинный смысл жизни, научая нас любить, как Ты возлюбил нас, прощать, как Ты был прощен, и жить в единстве, как члены Твоего живого тела. Пусть Ваше пробуждение станет прочным фундаментом, на котором мы строим наши надежды и мечты. Пусть каждый новый день празднует победу в Вашей жизни над смертью, обновляя нашу веру и укрепляя нашу преданность Вам. Господь Иисус, Ты свет, освещающий наш путь, и убежище, успокаивающее наше сердце посреди бури. В каждом испытании мы находим в Вас силу выстоять и надежду, которая поддержит нас. Пусть наша жизнь будет живыми свидетелями Твоей искупительной любви, дающей надежду и утешение всем, кто встанет на нашем пути. Давайте будем Вашими носителями света в темном мире, исполняем Вашу волю и прославляем Ваше имя. Господь Иисус, Ты хлеб жизни, пища, которая утоляет наш духовный голод. С каждым мгновением беседы с Тобой давайте обновляться и укрепляться, чтобы жить по Твоей воле и славе. Во имя Иисуса, вечного Спасителя, мы молимся. Аминь. Спасибо, что присоединились к нам в этом путешествии веры и молитвы. Если эта духовная связь стала для вас благословением, не забудьте подписаться на наш канал, чтобы получать больше такого воодушевляющего контента. И не стесняйтесь выразить свою признательность, поставив лайк, если это сообщение тронуло ваше сердце. Ваше взаимодействие важно для распространения света надежды и веры. Поделитесь этим видео со своими близкими, чтобы больше людей могли найти утешение и ободрение в молитве. Теперь уделите немного времени подготовке к следующему видео, которое скоро начнется. Мир Божий и благословение с вами. Благодарим вас за то, что вы являетесь частью нашего молитвенного сообщества. Следующий.